Сегодня мастер шаронской розы Чон Хёнён расскажет о таком продукте, как нони. 네, 네. 네, 안녕하세요. 샤론 로즈마스터 전현정입니다. 오늘은 애터미 유기농 오롯이 담은 발효 노니에 대해서 소개를 해드리겠습니다. Здравствуйте, я мастер шаронской розы Чон Хёнён. Сегодня расскажу о пользе ферментированного нони для нашего здоровья. 지금 키르기스스탄에, 지금 키르기스스탄에서는 이 파우치에 담겨져서 판매되고 있어요. В Кыргызстане сейчас нони представлен в таких пакетиках. 이 노니 제품을 보고 노니 좋은 거 알고 계신 분들도 계셨을 것 같고 아니면 노니가 어떻게 생긴지도 모르는 분들도 계셨을 것 같아요. Скорее всего, когда вы впервые увидели нони, кто-то подумал, возможно, он очень полезен для здоровья. Может быть, кто-то подумал о том, что даже никогда не видел такой фрукт. 논이는 이렇게 왼쪽에 보이는 사진처럼 초록색 열매가 논이인데요. 애터미 논이는 특히 그냥 논이 주스가 아니라 발효 논이 주스예요. 그래서 어떻게 우리한테 더 좋은지 알려드릴게요. Нони выглядит как на картинке слева, это такой плод. И атоми используется не просто экстракт нони, но ферментированный экстракт нони. Сегодня расскажу, как он полезен для здоровья. 논이는 이렇게 생긴 것처럼 아주 못생겼고 울퉁불퉁하고 냄새가 나쁘고 맛은 더 나쁘다. 이렇게 알려져 있어요. Нони известен всем как вот такое растение, как показано на фото. Он весь такой странной формы, он плохо пахнет, а на вкус он еще хуже. 그런데 논이는 아주 오래된 열매입니다. 약 2000년 동안 전 세계 많은 지역에서 다양한 이름으로 불리면서 약처럼 사용되어 온 열매예요. Но нони используется в качестве лекарственного продукта во многих частях света уже около 2000 лет под разными названиями. 특히 폴리네시아 섬의 사람들은 옛날부터 어디가 아프든지 여기에 나와 있는 뭐 고열, 염증, 구토, 소화불량, 설사, 피부 통증, 어지러움 이런 다양한 것들에 논이를 사용을 해서 병을 치료했어요. И особенно на острове Полинезия использовалась нони в качестве продукта при таких симптомах, как рвота, несварение желудка, диарея, боль и так далее. 한 가지가 아니라 정말 다양한 곳에 효과가 있다는 게 되게 신기하죠. И очень удивительно, что этот продукт помогает нам не в чем-то одном, при разных симптомах. 이 논이를 예전에는 사람들이 이게 왜 좋은지 모르고 한번 먹어봤는데 이게 몸이 좋아지네 하고서 계속 쓰였었던 거예요. 근데 이게 처음으로 의학적으로 어떻게 좋은지 설명이 된 때는 바로 1769년입니다. Раньше анони не знали как о лекарственном средстве. Просто люди его попробовали и увидели, что оно помогает нашему здоровью. Но как лекарственное средство, первое научное описание полезных свойств нони было в 1769 году. 이 사진에 있는 제임스 쿡이라는 영국의 탐험가가 폴리네시아 섬에 갔다가 이 폴리네시아 사람들이 정말 다양한 곳에 이 논이를 사용하는 거를 보고 자기네 나라로 왔던 거예요. На фото вы видите, это капитан Джеймс Кук. Он был исследователем и как-то приплыл на остров Полинезия. Он увидел, что люди на этом острове абсолютно разнообразным способом используют нони. Ему стало интересно, и он забрал нони с собой. 그래서 유럽 사람들도 이 논이를 아플 때마다 먹었더니 정말 다양한 곳에서 효과를 받고 특히 논이를 먹으면 기분도 좋아져서 유럽에서는 해피프루시라고도 불렸습니다. И в Европе люди начали принимать нони и увидели, что он помогает абсолютно при разных симптомах. И также они заметили, что после приема нони улучшается настроение, поэтому его начали называть happy fruit, то есть фрукт счастья. 근데 이 논의가 아무 근거 없이 그냥 좋다고 얘기하는 게 아니라 논의 관련 연구 논문이 약 10만여 건이나 있어요, 이미.
Но мы не просто так говорим, что нони полезное. О нони уже опубликовано около 100 000 научных статей. 특히 전 세계적으로 이런 논문은 아주 신뢰가 높은 논문이다는 SCI급 논문이 3천여 건이 있습니다. И особенно есть один сборник научных работ, которые доверяют по всему миру. Это сборник SCI. И в нем опубликовано около 3000 научных работ. 또 1972년에 하와이에서는 많은 질병과 증상 치료를 위해서 논이를 섭취하고 있다고 발표했어요. И также было доказано, что в 1972 году на Гавайях объявили, что нони используются для лечения многих заболеваний и состояний. 그 이후로도 계속해서 건강 효능에 관한 연구 결과가 지속적으로 발표되고 있습니다. И также результаты исследований о пользе для здоровья нони постоянно публикуются. 논의의 건강 효능 관련 연구 논문이 이렇게 705 그 애터미에서 확인한 애터미 논의로 건강 효능을 볼 만한 그런 연구 논문은 또 756건이나 있어요. И также научных статей о пользе нони для здоровья, которые были нони от Атоми, которые были подтверждены, также 756. 네. 여기 왼쪽에 나와 있는 거를 제가 하나씩 읽어 드릴게요. 그 소리로만 듣고 계신 분들도 계실 테니까. 일단 항암에 효과가 있습니다. И слева я прочитаю эти свойства, так как, возможно, есть люди, которые не видят экран. Первое– это противораковый эффект. 또 항염증, Также это имеет противовоспалительный эффект. 그리고 면역 증진 또는 조절, Также улучшение иммунитета. 그리고 항당뇨, Также антидиабетический эффект. 피부 주름 개선, Улучшение состояния кожи и морщин. 항비만, а, Эффект против ожирения. 상처 치료, Заживление ран. 간 보호 또는 개선, Защита, лечение и улучшение печени, работа печени. 뼈 증상 개선, Улучшение травм костей. 신경 보호, 그리고 신경 손상 치료, Защита нервов и также лечение травм нервов. 항고혈압, Также имеет эффект против гипертонии. 통증 완화, Облегчает боль, 종양 억제, подавляет опухоли, 고지혈증, имеет эффект гиперлипидемии, 심장, 심혈관 개선, улучшение работы сердца и сердечно-сосудистой системы, 결핵, туберкулез, 알러지, аллергия, 치은염, 치주염, гингивит и пародонтит, 콜레스테롤, холестерин, 혈액 개선, улучшение кровообращения, 아토피, атопический дерматит. 그 외에 또 다양한 것들에 423건의 논문이 있습니다. И помимо этих другие еще 423 статьи. 그럼 논의가 도대체 뭐길래 이렇게 다양한 데에 효과가 있는 걸까요? И что же такое нони, что имеет такой разнообразный эффект? 논의가 몸에서 어떻게 작용되는지 나타낸 그림이에요. 사실 이 그림이 좀 어려워서 그냥 듣기만 하고 막 외우려고 하지 않으셔도 괜찮아요. На экране показано, как работает нони в нашем организме, но на самом деле здесь немного сложноватый рисунок, поэтому просто послушайте, не обязательно стараться запомнить. 논이가 체내에 섭취가 되면은 우리 몸에 있는 프로제로닌이라는 걸 제로닌으로 바꿔주거든요. М, Еще.
러시아어로? Когда нони попадает в наш организм, то он 프로제로니나 이거 아니에요? 프로제로니나? 프로제로닌. 영어인데 영어. 프로제로닌. 프로제ронин으로, 프로제로닌을 제로닌으로 바꿔줘요. а, когда в наш организм попадает нони, то проксиронин превращается в ксеронин. 근데 그 제로닌이 병든 세포가 스스로 회복하고 정상적인 기능을 하게 세포를 고쳐주는 기능을 해요. И ксеронин имеет такую функцию, которая больные клетки заставляет а, вылечиваться. 제가 지금 이 엄청 복잡한 그림을 정말 간단하게 설명을 해드린 거거든요. Я очень-очень легко сейчас рассказала то, что на экране показано. 우리가 세포가 치유되고 회복되고 건강해지기 위해서는 제로닌이라는 게 필요한데, 제로닌은 몸에서 자연적으로 만들어지는 게 아니에요. Чтобы наши клетки могли восстанавливаться, оздоровляться, то нужен ксеронин. Но ксеронин в нашем организме не вырабатывается. 근데 프로제로닌이라는 게 많이 들어와야 이게 제로닌으로 바뀔 수가 있거든요. И если в наш организм будет в достаточном количестве поступать проксиронин, то тогда будет и вырабатываться ксеронин. 근데 사람들이 논이에 대해서 제대로 알기 전에는 이 프로제로닌이라는 게 음식 중에는 파인애플에 가장 많이 들어있다고 알려져 있었어요. Но до того, как люди узнали, что в ноне есть проксиронин, было известно, что больше всего количество проксиронина содержится в ананасе. 근데 파인애플에서도 우리가 잘 먹는 그 겉부분이 아니라 심지 부분, 먹지도 않는 그 심지 부분에 프로제로닌이 많아요. Но проксиронин в ананасе, он содержится в большом количестве не в самой мякоти ананаса, а в его вот ветках. 근데 논이에는 파인애플보다 무려 40배 이상의 프로제로닌이 들어있습니다. Но в ноне в 30 раз больше содержится проксиронина, чем в ананасе. 근데 그게 이제 제로닌으로 바뀌고 제로닌은 우리 몸에 P53이라는 단백질을 깨워줘요. И а, проксиронин, когда попадает в наш организм, превращаясь в ксеронин, он у нас в организме вырабатывается белок, который называется P53. 제로닌이 P53을 활성화시켜주는데 이 P53은 종양을 억제하는 단백질이에요. И ксеронин активирует белок P53, а этот белок P53, он подавляет развитие опухоли. 그래서 병든 우리의 세포가 스스로 회복하기도 하면서 안 좋은, 나쁜 암세포 같은 종양은 억제될 수가 있는 거예요. Именно поэтому больные какие-то клетки, они могут восстанавливаться, и также клетки такие плохие, как раковые, тоже они могут подавляться. 그래서 실제로 암세포가 우리 애터미 논이를 만나면 어떻게 되는지 확인했더니 폐암세포도 줄었고요. И также было исследование о том, как нони влияет на раковые клетки, то есть какой имеет противораковый эффект. И также уменьшаются клетки рака легких, 유방암세포도 줄었고요. уменьшаются клетки рака молочной железы, 신경모세포암 세포도 줄었다고 합니다. 이 신경모세포암이 뇌암이라고 해요. и также уменьшаются нейробластические клетки рака, то есть это рак головного мозга. 그리고 이 애터미의 논이를 만든 박사님 이름이 나임정 박사님이세요. Нони Мандын. 박사님. И также профессор, который создал этот
экстракт нони, его зовут профессор На Имджон. 근데 이 박사님이 최근에는 무대 그 세미나나 이런 무대에 서지 않으셨어요. 원래는 센터로도 오셔서 강의도 해주시고 활발하게 활동을 하셨었거든요. И недавно, последнее время, этот профессор не поднимался на сцену, хотя до этого он активно вел лекции и также ездил по центрам. 근데 이번에 정말 오랜만에 한국의 세미나 무대에 서셔서 이 논의 강의를 해주신 거예요. В этот раз, спустя долгое время, он снова вышел на сцену и рассказал о Ноне. 근데 그렇게 오랜만에 나오신 이유가요. 작년 9월에 이 박사님이 전 세계 법인을 돌아다니면서 이렇게 논의 강의를 해주셨었는데 작년 9월에 해외에서 강연 도중에 갑자기 아내분이 급성 골수성 백혈병에 걸렸다는 소식을 들으셔서 그 간병을 하시느라 못 나오셨다고 해요. И почему профессор спустя долгое время снова поднялся на сцену? До этого он активно ездил по разным филиалам в разных странах компании Atomi и рассказывал о Ноне. А, 이게 Но в прошлом году, в сентябре, его жена, она резко заболела лейкемией, поэтому он, ухаживая за ней, не мог в течение этого времени выходить на сцену и рассказывать. 이게 생존율이 10%밖에 되지 않는 그런 정말 나쁜 병이라고 합니다. Это очень плохая болезнь, и процент выживаемости всего лишь 10%. 그래서 이제 아내를 간병을 할 때는 몸에 균이 절대 있으면 안 되고 무균 상태에서 이렇게 간병을 해야 하기 때문에 사람 많은 세미나나 이런 곳에 전혀 나타나실 수가 없었다고 해요. И он рассказывал, что когда ухаживал за своей супругой, то в этом помещении, в этом месте не должно быть никаких бактерий. Поэтому он не мог выходить в места, где большое количество людей, чтобы эти бактерии не принести. 그리고 생존율이 10%고 의사도 뭐 할 수 있는 게 없다 이렇게 얘기를 했었는데요. И также врачи им говорили, что выживаемость только 10%, и врачи уже ничего сделать не могли. 박사님은 본인이 연구하는 사람으로서 방법이 없으면 만들어 보자고 결심을 하셨던 거예요. И профессор, он решил, что раз выхода нет, так как я человек, который это изучает, то я найду способ. 그래서 그 방법으로 다시 꺼내든 카드가 애터미 이 논이었습니다. И чтобы найти способ, он вспомнил снова об атоме Нони. 사례를 보여드리자면은요. 직접 아내분한테 임상 실험을 해본 거나 마찬가지예요. Мы можем посмотреть на материалы. Получается так, что он как бы проводил исследования на жене. 그 박사님의 아내분께서 백혈구 회복이 원래는 48일이 걸렸었는데 이 논이를 계속 섭취를 하시면서 이 회복 기간이 27일로 단축이 됐다고 합니다. У супруги профессора лейкоциты восстанавливались в течение 48 дней. После приема нони этот срок сократился до 27 дней. 그래서 결국 골수 이식까지 성공할 수 있었다고 해요. Да? 골수 이식. А, в итоге они успешно провели пе- а, минуточку, слово пересадку костного мозга. 그리고 정말 이 박사님이 내가 만들려고, 내가 건강해지려고, 그리고 내 가족이 건강해지려고 만든 논의임을 느낄 수가 있죠. И, конечно, профессор смог действительно ощутить, что я это исследовал, я это сделал и помог своей семье. 또 소비자 사례 중에서는요. 당뇨이셨던 분이 공복 혈당이 내려가고 또 중성 지방이 낮아진 그런 효과도 있었습니다. И также из случая потребителя с диабетом. У него снизился холестерин и увеличился нейтральный жир. 그리고 박사님이 또 머리가 많이 없는 대머리셨는데 이 논이를 드시고 모발이 정말 많이 나셔 가지고 이거에 대한 연구도 하신 거예요. 그 И, 연구 논문도
발표되었습니다. 항탈모에 도움을 준다고요. И также профессор, у него было мало волос, то есть у него было облысение, но он продолжал пить нони, и он увидел, как волосы начинают расти. 여기까지만 들어보면은 논의는 정말 만병통치약이고 이거는 전 세계 누구나 먹어야 할 만한 그런 제품이죠. И даже услышав только до этого момента, мы уже можем понимать, что нони действительно помогает абсолютно при разных симптомах и нужен людям в разных странах. 이 논의는 정말 만병통치약처럼 좋지만 사실 논의라는 게 정말 냄새가 고약하고 맛이 너무너무 없어서 사람들이 먹기가 힘들었어요. Нони, оно хоть и является средством для всех случаев жизни, но у него очень неприятный запах и вкус. 그래서 애터미에서는 발효를 하게 됐습니다. Поэтому в атоме нони ферментируют. 그래서 애터미 논의는 발효 논의예요. Именно, и поэтому атоми нони, он ферментированный. 발효는 왜 하는 거냐면은 맛을 향상시키는 것도 있지만 우리 몸에 소화가 더 잘 되게 도와주기도 하고 기능 성분의 함량이 훨씬 더 높아져요. Зачем же ферментировать экстракт? Это делается не только для того, чтобы улучшить вкус, но также мы помогаем нони лучше впитываться в наш организм и также улучшаем функциональность. 우리가 고기를 먹을 때도 큰 고기를 한 번에 먹는 것보다 작게 잘라서 먹는 게 씹기도 편하고 소화도 잘 되고 하는 것처럼 큰 분자보다 작은 분자가 더 소화하기가 쉬운데 이걸 발효가 가능하게 해 주는 거예요. Например, точно так же, как нам удобнее есть кусок мяса, нарезав его, чем его съесть разом, точно так же для нашего организма. Если молекула будет мельче, то она лучше усвоится нашим организмом, а это дает а, как раз-таки процесс ферментации. 근데 그냥 오랫동안 두고 썩힌다고 해서 발효가 아니거든요. Но ферментация это не только, это не просто, когда мы оставляем на долгое время и смешиваем. 발효하는 동안 정말 많은 균들이 이렇게 들어올 거 아니에요. 그래서 썩지 않고 오랫동안 발효를 하기 위해서는 정말 좋은 유산균이 필요해요. И во время ферментации появляются множество разных бактерий, и чтобы во время ферментации продукт не испортился, нужно очень большое количество лактобактерий. 심지어 애터미의 논이는 1440시간, 60일 동안이나 오랫동안 발효를 한 논이에요. И при том, что атоми нони, он ферментируется в течение 61 дня. 보통 논이를 아시는 분들 중에 논이에는 칼륨 함량이 많아서 나는 간이 안 좋아서 그런 거 못 먹어요 하시는 분들 계신데 애터미 발효 논이는 발효를 정말 오랫동안 했기 때문에 칼륨 함량이 거의 없다고 보시면 되고 간이 안 좋으신 분들은 오히려 아까 보신 것처럼 애터미 논이를 드시면 간 기능이 개선이 됩니다. И также есть люди, которые говорят, что в ноне большое содержание калия. И так как, например, у меня а, ам, слабо работает печень, то мне нони нельзя. Но атоми нони, так как он хорошо ферментирован, поэтому в нем практически не содержится калия. И даже наоборот, для людей, у которых слабо функционирует печень, нони будет полезен, потому что она имеет свойство улучшения работы печени. 발효를 이렇게 오랫동안 잘 하려면은 정말 좋은 유산균이 필요한데 애터미에서는 이 논이에 딱 맞는 유산균을 아예 새롭게 만들었어요. И для того, чтобы во время после процесса ферментирования получить хороший полезный продукт, нам нужны хорошие лактобактерии. И Атоми создала специальные лактобактерии, которые подойдут именно нони. 논이가 원래 갖고 있던 기능 성분을 최대로 끌어올리고 맛도 좋게 만들기 위해서
8천억 마리의 엄청 많은 유산균을 집어넣었습니다. Для того, чтобы э, 이 숫자. для того, для того, чтобы увеличить максимально функциональность нони, при этом сделать максимально приятный вкус, используется, а, по-русски это 800 миллиардов лактобактерий. 음. 이 유산균은 심지어 애터미에서 7개의 유산균을 섞어서 만들어낸 복합 유산균이어서 이름도 애터미 오롯 노니 해서 AON 1805예요. И также используется 7 видов лактобактерий, то есть они работают в комплексе, и название имеют AON, то есть что означает атоми, ород, нони. 예. 그리고 이 논의를 발효하는 이 기술에 대해서도 그리고 이 유산균을 사용하는 거에 대해서도 애터미가 한국은 물론이고 전 세계 글로벌 특허까지 가지고 있어서 애터미 외에 다른 회사에서는 사용할 수도 없어요. И также эта технология, эти виды лактобактерий, это технология ферментации нони, а, она имеет то есть этот патент имеет только компания Atomi, поэтому ни в Корее, ни в других странах использовать такую технику не могут. 논이가 보통 드셔보신 분들은 가루로 드셔보신 분들이 제일 많으세요. И люди, которые пробовали до этого нони, в основном они пили нони в виде порошка. 근데 가루로 먹을 때는 그 논이 씨앗까지 같이 갈아버리게 되는데 그 씨앗에는 독성이 있어서 같이 드시면 안 좋아요. И если мы принимаем нони в виде порошка, то обычно в этом порошке также раздробленные семена нони, но в этих семенах содержится также и токсичность. То есть получается, что мы выпиваем также и токсичность этих семян вместе. 그리고 또 그 논이를 딱딱한 논이를 가루로 만들려고 이렇게 갈 때에 금속으로 된 난로 갈잖아요. 그러면서 그 금속이 조금씩 들어가서 한국에서는 몇 년 전에 논이 가루에서 중금속이 발견된 걸로 엄청 크게 논란이 된 적이 있어요. И также, когда нони раздрабливают, то есть это делается каким-либо инструментом металлическим. И в этом процессе дробления также поступает в сам нони, в этот порошок и металл от этого инструмента. Поэтому несколько лет назад даже из-за этого был м, большой бум на то, что в нони содержатся тяжелые металлы. 그래서 애타민 논이가 아니라 논이는 주스로 드시는 게 가장 좋은데 그중에서도 발효가 되어서 기능 성분이 향상되고 맛도 좋아진 애터미 논이가 최고인 거죠. Поэтому нони лучше принимать в жидком виде, как сок. И здесь самый лучший нони это является атоми нони, который еще ферментирован, тем самым еще больше улучшая его функции и имея более приятный вкус. 미국에 모린다라고 논이만 파는 회사가 있어요. В Америке есть компания Маринда, которая продает только нони. 근데 그곳은 논이만으로 애터미 전체 매출만큼 해요. И эта компания, продавая только нони, она делает такой товарооборот, как компания Atomi в целом. 그만큼 전 세계적으로 많은 사람들이 논이에 관심을 가지고 있고 논이가 얼마나 좋은지 알고 먹고 싶어 한다는 거잖아요. Это означает, что люди по всему миру интересуются нони и пьют его. 근데 애터미 논이가 모린다 논이하고는 비교도 안 되게 정말 맛있고 정말 좋게 만들어 놨어요. Но нони от Atomi на самом деле он намного вкуснее и намного полезнее даже нони от компании Маринда. 그리고 이 아까 보여드렸던 이 질병에 관한 연구 논문들은 애터미 논이로 확인한 연구 논문들인 거예요.
И также научные статьи о пользе нони, которые разбирали 756 статей, это статьи о атоме нони. 네. 어 논이가 지금 논이를 드시고 효과 보신 분들 사례를 제가 잠깐 찾아서 보여 드릴게요. Я сейчас покажу отзывы от людей, которые пили нони. 잠시만요. 조금 찾는데 시간이 걸릴 수 있어서 조금만 기다려 주세요. 이거 읽어 보면서 기다려 주세요. Немного, пожалуйста, подождите, занимает это немного времени. Вы можете пока изучить слайд. Скорее всего, многие, может быть, не видят слайд. Я еще раз зачитаю. Какие эффекты имеет нони, какие научные статьи у него есть. Противораковый эффект, противовоспалительный эффект, иммуномодулирующий эффект, диабетический эффект. 어. 제가 꺼 버렸네. 제가 보여 드릴게요. Мгм. Сейчас вот открыли фотографии. 네. 이분은 혈액순환이 잘 되지 않아서 하지정맥이 굉장히 심하셨던 분이에요. У этого человека очень было плохое кровообращение и очень сильный варикоз. 근데 병원에서도 "이거는 고치기가 어렵다." 이렇게 판정을 받으셨던 분인데 9월 20 일부터 논의를 꾸준히 드셨더니 12월 11 일에는 거의 그냥 정상인의 다리가 되었죠. И даже в больнице женщине сказали, что ничего сделать уже не могут. То есть это была уже очень сильная стадия. Она начала пить нони 20 сентября, и уже 11 декабря почти ничего не осталось. 그리고 이분은 수술 후에 그 수술 부위 옆을 그 부분으로 두드러기가 났었는데 논이 드시고 두드러기가 싹 사라진 사진입니다. И также у этого человека, у него была операция, и возле шрама с двух сторон у него была аллергия. И после приема нони аллергия также ушла. 그리고 이분은 수술 후에 수술 부위 주변에 멍하고 이렇게 피가 뭉친 그런 현상들이 있었는데 논의로 효과를 보신 사진입니다. На этой фотографии вы можете увидеть, после операции у этого человека очень сильно появились синяки, воспалились части возле шрама, но после приема нони вы можете увидеть, как улучшилось. 그리고 여기는 교통사고로 뼈가 복숭아 뼈가 이제 뼈가 드러날 정도로 이렇게 다치셔서 상처 입으신 분이신데 논이 드시고 상처가 금방 아물어서 병원에서 얘기한 것보다 훨씬 금방 아물어 가지고 논이 효과 보셨다고 얘기해 주신 분이에요. И также на фотографии вы видите, это случилось после аварии, после автомобильной аварии, то есть очень сильно было ам, повреждена вот эта косточка выпирающая. Если кто-то знает, как она называется, можно подсказать. К сожалению, не знаю. И в больнице, то есть после приема нони, это место начало заживать намного быстрее, чем сказали в больнице. 그리고 이거는 아마 번역하기 어려울 것 같은데 이거 욕창 뭔지 알아요? 이렇게 계속 일어나지 못하고 누워 있는 분들이 이렇게 피부가 이렇게 거의 썩는 것처럼 되는 거거든요. 그런 것도 회복이 되었어요. И также на фото вы можете увидеть пролежни. И можно увидеть до-после, какие стали улучшения. 그리고 손바닥에 습진 있으신 분들도 논이를 드시고 그리고 심지어 이게 어린이 손이에요. 어린이가 습진이 이렇게 있었는데 논이 먹고 회복된 사례입니다. И также на фото вы можете увидеть это экзема, и это рука ребенка. После приема нони какие были улучшения. 그리고 이분은 건선 피부염이라고 해서 피부에 두드러기처럼 이렇게 나고 간지럽고 한 건데 그 피부염도 좋아졌습니다. На этом фото вы можете увидеть болезни кожи, псориаз, и из-за псориаза тоже выходило много
э, на коже, вы можете увидеть, как стало лучше, как состояние улучшилось. 그리고 이분은 그 이에 신경 치료를 하고서 너무 염증이 심해져 가지고 고름이 막 이렇게 뭉쳐 있고 한 정도여서 뭘 해도 통증이 가라앉지를 않고 낫지를 않았었는데 논이를 하루 동안 한 병을 드셨어요. 하루에 한 병을 드시고서는 정말 놀랍게도 고름이 막 쫙 빠지면서 붓기가 완전 가라앉아서 얼굴이 돌아온 사진이에요. Здесь вы можете увидеть, у нее после удаления нерва было очень сильное воспаление, лицо так сильно опухло, и что не пробовала эта женщина, то ничего не помогало. Но она пила нони по одной бутылке ежедневно. И после мы видим, как лицо пришло в норму. 그리고 아까 노니가 피부에도 좋다고 했었죠? 이분은 노니를 매일 60ml씩 먹었더니 검버섯이 없어졌어요. 옅어졌어요. И также нони очень полезно для состояния кожи. Этот человек ежедневно пил нони по 60 миллилитров в день. И пигментные пятна, они стали намного слабее. 그리고 어린이 습진에도 좋고 그리고 아토피에도 좋다는 사례입니다. Также мы можем увидеть на фото, что нони хорошо помогает при атопическом дерматите. 그리고 수술 후에 꼬맸던 부분이 이렇게 벌어져 가지고 있었는데 논이를 드시고 하루 만에 이렇게 금방 치료가 되었다는 사례입니다. Этот случай после операции шов разошелся, и после приема нони за один день мы видим, как снова пришло в норму все. 그리고 이분은 임플란트 한 곳에 턱뼈가 녹으면서 임플란트 한 곳에 구멍이 나 가지고 이렇게 심한 염증이 생긴 거였는데 논이 드시고 고름이 제거되고 염증이 없어지면서 치료가 됐다는 사례입니다. Здесь на фото вы можете увидеть, после установки импланта а, появилось очень сильное воспаление, но после приема нони отек спал и воспаление также ушло. 네. 이분은 매일 아침마다 알 수 없는 이유로 얼굴이 너무 많이 부어서 누가 누군지 알아보기 어려울 정도였어요. 이 오른쪽 사진이 원래 얼굴이신데 근데 논이를 꾸준히 드시고서는 아침에 이런 붓는 게 없어졌다고 해요. 두드러기처럼 나서 붓는 거예요. 이게 자가 면역 질환으로. Также женщина на фотографии справа вы можете увидеть каждое утро без какой-либо причины у нее опухало сильное лицо, отекало лицо. Но после приема нони это прошло. 그리고 이게 아까 말씀드렸던 나임정 박사님이에요. 애터미 논이를 만드신 나임정 박사님. 이게 2018년 사진이에요. И на фотографии вы можете увидеть профессора Наим Джон, который создал Atomi Noni. Фотография слева — это фотография 2018 года. 그리고 이 초록색 옷을 입은 사진이 2020년이에요. Фотография справа — это фотография 2020 года. 2018년보다 2020년에 머리가 더 없어지셨죠. А, То есть вы можете увидеть, что по сравнению с 2018 году, в 2020 волос стало еще меньше. 근데 이 가장 오른쪽에 이 사진이 현재예요. 너무 젊어지시고 머리도 너무 많이 나셨어요. Но фотография справа маленькая — это фотография сейчас. То есть он стал еще моложе и волос стало больше. 예. 논의가 정말 탈모에 모발 증진에 효과가 있다는 거를 몸소 보여주시고 계십니다. То есть профессор на своем опыте показывает, что нони помогает при облысении. 예. 오늘 이렇게 논의가 우리 건강에 어떤 도움을 주고 그리고 어떻게 그런 도움을 줄 수 있는지에 대해서 알아봤고 사례들도 살펴봤어요.
Сегодня мы узнали, как нони работает в нашем организме и увидели результаты других людей. 오늘 강의 들어보니까 논이 꼭 먹어야 되겠죠. Послушав сегодняшнюю лекцию, возможно, вы подумали, что мне обязательно тоже нужно попробовать нони. 그리고 이런 다양한 연구 논문과 사례들을 보면서 '아 이분한테 논이 추천해야 되겠다.' 이런 생각 들지 않으신가요? И также, увидев множество научных статей и отзывов от других людей, возможно, вы подумали о том, что вот я хочу порекомендовать нони таким людям. 중국에서는요. 해모인보다도 애터미 노니가 판매량이 더 높고 매출 1 위라고 합니다. В Китае а, Нони, Атоми Нони, он популярнее, чем Химохим. И по товарообороту в Китае на первом месте именно Атоми Нони. 키르기스스탄에도 애터미 노니가 얼마나 좋고 만병통치약처럼 사용될 수 있는지 널리 알리셔서 노니 매출 1위 해 보면 너무 좋을 것 같습니다. И также очень хорошо было бы в Кыргызстане также всем рассказать о полезных свойствах нони, рассказать, каким он является лекарством на все случаи жизни, средством на все случаи жизни, и чтобы также Кыргызстан стал, чтобы в Кыргызстане Атоми Нони занял первое место по товарообороту. 네. 또 키르기스스탄뿐만 아니라 전 세계에 애터미 법인이 있는 모든 나라에 계신 지인분들께 이 논의의 효능을 좀 많이 전달해 주셨으면 좋겠어요. И также желаю вам не только в Кыргызстане, но и людям из разных стран также рассказать о полезных свойствах нони. 저희 집은 4 명이 살고 있는데 어 일 주일에 논이를 한 병씩 먹어요. У нас в семье нас 4 человек, и мы за неделю выпиваем 1 бутылку нони. 사실 모두가 염증을 다 어디에든지 다 갖고 있거든요. На самом деле у каждого человека где-то есть воспаление. 그래서 먼저 내가 먼저 한번 먹어 보고 다른 분들에게도 많이 많이 추천해 주시길 바라겠습니다. Поэтому желаю сначала вам лично попробовать нони и также порекомендовать, рассказать о полезных свойствах другим людям. 네, 오늘 강의 여기서 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. 스파시바. На сегодня закончу лекцию. Спасибо за внимание.